Так, чертила, давай быстро для пацанчиков 2 позиции, что ты тут взял. 33 рубля налом ставим, ребят. Да. На выходе 201 рубль. Да. 2 позиции. Давай ты называй шизоидные свои позиции. Так. Сейчас будет Краснодар играть с ЦСКА. Не знаю, может быть, Краснодар и в основное время выиграет. Но то, что он сегодня поднимет суперкубок над головой, возьмет в руки. Это факт. Это факт. Ну и сейчас начнется Имблдонский турнир, женский финал. Там Анисимова играет со Швенток. Угу. Ну, Швенток, говорят, уже брала Имблдон. Угу. Вот Анисимова еще не брала. Так. И может взять впервые тоже. Впервые поднять. Скрутил мою однофамилицу, да? Не скрутила, наоборот, в нее верю. Ну это понятно, это значит скрутил. Поэтому ставлю целых 33 рубля. 2 позиции, ребят. Наличкой. Пытаюсь окупить обед. Сияние.